24 февраля Мариуполь почти ежедневно подвергался обстрелам российских войск. Сейчас вынужденным переселенцам снова пришлось бежать от войны. Мариуполь превратился в символ. Символ военного сопротивления и гуманитарной катастрофы в этой войне. Мариупольцы уже рассказывают об этом спокойно, без эмоций. Потому что эмоций уже нет. Уже все. Есть факт, что с нами сделали, уже все. Мы это пережили. И теперь надо как-то... Возможно, это потом выльется. Эмоции, там, слезы. А пока у нас, как это, из мариупольцев нет обманщиков. Они все пережили очень много и очень... Одни скрывают, одни не хотят говорить об этом. Но все это люди видели. Все мариупольчане, они все видели. Видели смерти, видели убийства. Я Наталья Капитонова из Мариуполя. Я работала в службе спасения, главное управление, оператор электронной почты. Я пришла с суток с работы, и заступила моя сменщица. И она мне позвонила и сказала: Наташа, пока ты не выходишь на работу, я тоже не выхожу на работу, я еду домой. У нас объявили войну, и до особого распоряжения. Говорит, если надо будет, тебе позвонят, и ты выйдешь на работу. И я говорю, ну хорошо, а что ты будешь делать? Она говорит, ну поеду домой. А она на Восточном жила. Сейчас уже не живет. Сейчас они уже уехали на Западную Украину. Они там. Потому что их дом полностью разрушили. Авиабомба на их дом упала и разрушила там. Да и они, кажется, на 7-м этаже, но они со своей квартиры видели небо уже. Я была на сутках в службе спасения, у нас отключили связь, мы не могли уже ничего отправить ни на Киев, никаких отчетов, все. Потом включили на время, я подумала, что хорошо. Но 2-го я пришла уже света опять не было. И все, больше его не включили. Страшно стало, наверное, 1-2 числа, когда мы просто не смогли никому дозвониться, но где-то стреляли очень близко. И стреляли именно грады. А грады это такие... по 9, по 10 выстрелов, и они очень металлические. Вот звук металлический, но это вы ни с чем его не перепутаете, если услышите. Мы понимали, что где-то грады стреляют, и где-то очень близко. И когда я шла на работу позже, хоть бы не в дом. Мы привыкли, что у нас где-то бахает. У нас такая территория, что наши пиротехники тоже разминировали в Донецкой области и свозили, там был карьер, собственно говоря, они детонировали эти снаряды, собственно, где-то отголоски слышали. Мы понимали, что нас убьют, а может и не понимали, я не знаю. У нас дети ходили в зимних куртках по дому. Но пока не отключили газ, все было хорошо, более-менее. 7-го уже отключили газ. И тогда уже мы начали думать, где же кушать готовить. Нас обстреляли, наш район, и убило мужчину. Он грел ребенку кушать, получается, да, и начался обстрел, и осколком его убило. Его жена, у них сын инвалид был, повела сына попрощаться с папой. Ну, и он там продолжал лежать, потому что забрать его было очень опасно. И хоронить было опасно, потому что в этот момент они обстреливали наши дома. Приехал какой-то военный, мы не знали, кто. Он так посмотрел. Но мы еще были, как говорится, непуганные, мы не понимали, что это такое происходит. Ну, где-то там стреляют, где-то. И так что-то на своем планшетике отметил и уехал. Мы даже не знали, кто это. Мы спросили, что нам делать, что происходит. Он говорит, да все нормально, сидите. Мы так посидели, и через 2 минуты начался обстрел с минометом. Это были уже зажигательные, потому что начался дом гореть. Но мы не поняли. В первый раз, когда нас оглушило просто.
Мы стояли просто друг на друга, мы стояли все в подъезде, нас куча было. А потом ближе выстрел второй. Мы уже начали двигаться к подъезду, прятаться, кто в подвал, кто в подъезд. И так 4 выстрела было, и по направлению прям к нам. Вот. Но в наш дом не получилось попасть, там только угол отбило дом чуть-чуть. У нас приходили мужчины, говорили, там в центре, говорит, дорога, там везде трупы. Везде трупы. По дороге просто там обстрел был серьезный. Говорит, везде трупы лежат. И они просто приходили, белые все. И вот там, да, страшно. Вот это вот страшно. И слава Богу, я благодарю очень Бога за то, что я этого не видела. Потому что, ну такое посмотреть, это невозможно остаться человеком, не знаю, в своем сознании или прежним остаться. Наш дом обстреляли осколочными. Ну, это мы уже сейчас знаем. Есть разрывные снаряды, есть осколочные. Есть зажигательные. Вот зажигательные, когда горит весь дом, потом начинается пожар и горит весь дом. И потушить очень тяжело. Осколочные, они просто стена уничтожается полностью. Вот у нас был случай, соседний дом залетел, этот осколочный, и потом уже через время мужчина просто выходит, и вот 9-й этаж, он стоит на 9-м этаже, он всех видит, все его видят, стены просто нет. И осколочные, они попали в асфальт, они, наверное, по людям целились, не знаю. И эти осколки, они автоматически летят вверх. У них траектория такая по 30 градусов и вверх до 9-х этажей. И один из осколков, мы как раз на 4-м прятались, залетел в наше окно. Он пролетел, я его просто видела, он блестел так, я думаю, что. И, естественно, когда начали стрелять, мы все двинулись в проход, чтобы в подвал бежать, спрятаться. И как раз скопление было, много людей, нас всех в дверях. И он пролетел большое препятствие, несколько стекол, и София мне сказала, говорит, мама, у меня что-то течет, говорит, у меня что-то попало. Я в шоке была, как, что-то, где? Ну, мы уже выбежали, но я начала поднимать все ее одежды, но у нее пока было только красное пятно такое, а потом мы зашли, и там осколок вот такой вот лежал. Ну, он был продолговатый, и он не был острым, слава Богу. Он был такой гладенький, и поэтому он ее не поранил, ничего, он только пробил. А еще благодаря тому, что на ней была одежда, вся зимняя одежда, все, что есть на ней все было. Она как колобок ходила. Но одежду разорвала, а ей только оставил синяк. И мы начали мазать бегом мазями, потому что я боялась внутреннего кровотечения. Мало ли там от сильного удара могут органы порваться, что-нибудь. А врачей не было. Врачей, чтобы дойти до врача, нам надо было пройти бульвар Шевченко, там снайперы там простреливалось, там люди лежали мертвые, которые не смогли пройти его. И это слишком много надо было пройти, чтобы... То есть болеть нельзя было раниться, ничего нельзя было. Врачей не было, лечить некому было. Но когда уже начали вот сейчас заходить потом уже в дома, уже там, я не знаю, что там происходит уже. Это бесправное государство уже, мне кажется. Что там? Случаи мародерства. Да. Были много. Ну, в нашу квартиру тоже зашли, все там развалили, отдохнули, повеселились. Провели хорошо время. Даже не смущало то, что там снаряд у нас над нашей кухней не разорвавшийся. Он мог сдетонировать в любой момент, потому что он пробил стену, и он не взорвался, лежал на кухне. Они абсолютно бесстрашные люди, у них страха нет. Хоронили как? Даже того мужчину похоронили через дорогу в палисадничке, там где сад. А у нас там в палисадничках трубы основные воды, там где поставляется вода ко всем домам. Основная труба идет, она так возле домов идет. И маленькие трубы дальше к каждому подъезду. А хоронили людей там в основном, потому что далеко уходить страшно было. И хоронили не глубоко, потому что копать долго было физически опасно.
Хоронили, ну там, не знаю, сколько там, метр чуть-чуть, и прикопали, все. Люди ж надеялись, что появится служба, и сразу вот через дня-два восстановят все это и похоронят как нормальных людей, все. Но этого не произошло, и люди также продолжали там лежать. И люди без лекарств продолжали умирать, потому что много людей было, которые нуждались в постоянном лечении, а они этого не получали. И люди умирали просто от того, что не могли получить лекарства. В то время уже говорили, что уже чеченцы зашли, уже они зачищают территорию нашу. И женщина приехала, она сюда приехала, она здесь где-то. Да. Или может, уже, ну, может уехала в другой, но она в Польше точно. А почему она уехала? Просто она говорит, ну мы тоже до последнего держались, сидели до последнего. Ну как и многие люди, которые все, что есть, это в Мариуполе все, они обычные люди. И вышла она гулять просто с собачкой, выгуливать. А муж был в квартире на кухне. И говорит, ну едут танки. Ну мы уже привыкли, или танки, или БТР, что там, это военная техника. Ну едет, боже мой. Ну. И говорит, тут поворачиваются их дуло, и говорит, выстрелы. Я думаю, ну куда же они выстрелили, зачем выстрелили? Поворачиваются, а это в ее квартиру. А в квартире муж, в кухне. И все. Это на речка наша. Разлилась речка. Вот туда мы хотели брать воду. В речке. По нам из минометов стреляли, из градов, самолеты. Я не знаю, чьи самолеты, но самолеты были только русские. Но я понимаю военные действия, там не считается жизни. Но зачем же по мирным людям самолеты? Зачем бросать авиабомбы? Я знаю наших мальчишек, которые работали со мной в службе спасения, которые не уехали в первый день войны, а остались выполнять свою работу и ответственно это делали. Но, к сожалению, они были аттестованные, у них были погоны. Это не военные, они службы цивильного захисту, это гражданская оборона, айтишники они были. И когда зашли ДНРовцы, естественно, они это нашли, у них эти документы, и их забрали в тюрьму. Они просто пропали на неделю. Но потом их выпустили все-таки и заставили работать на разборке завалов. И больше их не выпустят. Ну, то есть они не смогут покинуть территорию ДНР. Ну или что там это, Мариуполь, я не знаю теперь. Дети говорили, что в школу уже пошли. Там у нас 53-я есть целая школа. Сказали, что там, кто выжил, дети, которые там, жилье еще осталось, ходят в школу и учатся уже. Но пишут, что город Мариуполь, Ростовская область. У меня брат уехал, его тоже безыменное, долго держали очень, дольше, чем нас. Они там сидели, ждали, но я не знаю, чего они ждали, очень долго. Они замерзли, заболели, потому что там было холодно. Единственное, хорошо, спасибо, кормили. Как выглядел этот лагерь фильтровочный? Ну, я не знаю, как в фильтровочном лагере точно все было. Брат говорил, что они находятся там всей семьей, потому что их дом обстреляли. Его дочки, которая уже замуж вышла, с мужем тоже дом расстреляли. И, кажется, их свекрухи тоже расстреляли. И они доставали ее с подвала. Они спрятались в подвал, а в дом попал снаряд, и дом разрушился, и засыпало, получается, подвал. И мой брат с дочерью, с женой разбирали завал этот, чтобы их освободить. И они вылезли, конечно, очень в тяжелом шоковом состоянии. А Викина мама, она Кирова, она жила, и у них повредила крышу. Ну, там несколько этажей, кажется, снесло, сбило. И дом не подлежит уже, нельзя там жить, они тоже ее забрали. И их волонтеры
забрали, я не знаю, какие волонтеры, чьи это волонтеры, и их увезли в Безыменное, в этот лагерь. И они там долго находились, там не очень, потому что было холодно, и они заболели, по сути. Тяжело было. И когда мне уже брат звонил, он звонил с Финляндии, он, конечно, был очень зол на всех, и у них состояние было очень такое, не знаю, тревожное, они на всех были злые. И его жена была злая, и мне было даже неприятно разговаривать, потому что настолько у них агрессия ко всем была, за то, что вот разрушили их жизнь. Вот у кого-то это слезы, у кого-то это агрессия. Они были очень злые на всех, потому что они строили свою жизнь, и жили они как честно. Они зарабатывали сами на свою жизнь, своим трудом. Вова построил сам дом, и тут это все забрали. И он говорит, они даже за свои деньги, то есть до Безыменного их довезли бесплатно волонтеры, а потом они уже за свои деньги ехали через всю Россию в Финляндию. Мы видели, что многие садятся на машины и куда-то уезжают, и потом не приезжают. Мы не могли понять, что происходит, почему. Мы спрашиваем, они говорят, они на свой страх и риск, по нескольку машин. И одна такая, вот перед нами, они поехали, и говорят, они почти доехали до Запорожья, но их там расстреляли, притом всю колонну. Выжило только 2 машины. И одна машина приехала к нам во двор, и он приехал белый, такой, говорит, нас, кто, непонятно. Ну, вы же не знаете, кто по вас стреляет, потому что стреляют сдалека. И он говорит, только мы, говорит, выжили. Из Мариуполя мы выехали 18 марта. Ехали мы через Волноваху, потом через Донецк. Я не помню, как называется та граница, но дальше мы поехали, то есть уже я поехала в Ростов. У нас на машине, например, то, что у нас стекла не были, но мы сверху уже на клеенку написали «Дети, дети, везде дети». Мы ехали, с нас уже поближе к российской границе, с нас уже говорили, смеялись, ой, а зачем вы тут понаписали тут такое? Мы в шоке были. Ну как зачем? Чтобы нас просто не расстреляли по дороге. Зачем мы написали везде на машине «Дети»? Потому что у нас в машине дети. Поэтому и мы уже не захотели ехать в Запорожье, потому что следующими быть мы тоже не хотим. Мы ехали по дороге и смотрим, а там, да, уже стоят эвакуационные машины, автобусы. И уже люди, кто узнал, все бегут туда, чтобы эвакуироваться. А мы об этом даже не знали. Мы не знали, что там такое есть. Мы вообще были отрезаны от всего. И мы кое-как начали выезжать. Но опять же, дороги были очень опасные, мины везде были. Военные проверяли на каждом шагу, смотрели. И просто так обсматривали всю машину, всех. Люди поначалу, они понимали, что это неправильно на самом деле. Поначалу, русские люди понимали, что это неправильно, что сейчас происходит, да? Да, они знали, сначала они понимали, что это неправильно, и они говорили, боже, откуда вы такие? Почему у вас нет стекол? Что это такое? Говорит, вы откуда? Мы говорим, мы с Мариуполя. Боже, говорит, что там происходит? Что мы с вами делаем? Это что, наши такие? Как они могут это? Они, даже милиция, их полиция, они это понимали. Но потом, когда мы там находились 2 месяца, отношение уже начало меняться. И уже начали смотреть на нас как на террористов каких-то, как на опасный элемент в их государстве. Тяжело там. Вот. В телевизор включать невозможно, потому что там идет пропаганда, постоянная пропаганда войны. Потому что они делают все правильно делают. И мне тяжело видеть. Часто сначала вообще в Мариуполе очень часто они показывали, и я вообще не могла это смотреть. Те развалины, что они сделали, что вообще военные сделали с нашим городом. Видеть, как тот город, где ты ходил, гулял, что уже нет части домов. Танки сгоревшие,
горевшие дома, еще любят почему-то показывать трупы. И это вообще лишнее. Ну, там показывается, ну, не знаю, это неприятно очень. Сейчас мы уже едем кто куда. Люди настолько находятся в шоковом состоянии, что они рады, что они покинули этот ужас, что не стреляют, что тихо. Мы с детьми, когда уехали первую неделю, мы не могли спать. Мне постоянно казалось, что стреляют опять. Я знаю многие вот семьи, у нас была очень хорошая семья, такая европейская, продвинутые, они такие активные, они все время хотели куда-то уехать, они вот говорили нам во время обстрелов, что мы тут делаем, надо ехать куда-то, куда, говорит, вот у нас родственники есть в Канаде, вот туда мы сейчас поедем, все. В результате они сейчас сидят где-то в Ростовской области, они отдали свои документы, им дали зеленые книжечки. Нам тогда еще говорил милиционер, то есть если вы получите зеленую книжку, ваши паспорта заберут. Все. Но они получают там еду, выплаты, бесплатное жилье они получили, вот они там живут. И все, и без паспортов. Люди будут брать все, потому что лишь бы только остаться в живых. Лишь бы не стреляли, да? Да, лишь бы не стреляли, и те бабушки. Осталось очень много бабушек, очень старых людей, которые просто не в состоянии выехать, им некуда. Вот, ну куда вот сюда приедет бабушка 70-летняя, что она здесь будет делать? Она даже не знает, как с телефоном обращаться толком, как внести эти данные на помощь даже. Она слова не скажет на другом языке, она только знает свой язык и все. Что, запуганные люди там, несчастные. Что еще там осталось? Чего? Ну, такое вот будет. Так как Донецк. Мы поняли, что, конечно, Польша... Нас, пока мы ехали, нас постоянно запугивали. Что постоянно говорили, что «да кому вы там надо? Что вы там будете делать? Там еще хуже будет». И мы ехали, очень боялись. Очень красивая страна. Я никогда не была за границей. Мы ездили по Украине с соревнований. Дочки и сын у меня занимались спортом, и мы ездили по всей Украине, объездили всю Украину. И очень европейское настолько государство, что красиво все, ухожено, чисто. Мы вообще в шоке просто были с детьми. Мы не видели такого много. Польша, конечно, страна, которая, наверное, больше всех сделала для украинцев. Принимает она всех. И то, что люди сюда едут, потому что они понимают, что здесь помогут. И много сейчас людей из Мариуполя сюда приехали. Почему? Потому что они думают, что им помогут, они надеются на это, потому что ехать больше некуда. Другие страны, они или очень далеко, или настолько они отличаются от нашей культуры, что там будет, многие боятся, что им будет там просто некомфортно. Это комфортная страна, и она располагает сразу к тебе. И отношения здесь очень хорошие к украинцам. И везде флаги Украины, везде чувствуется поддержка. Но единственное, что мы нуждаемся очень сильно, это в жилье. Не бесплатно жилье. Мы согласны его оплачивать. Конечно, не за все деньги мира. У нас просто их нет. Мы не готовились к войне и ехали сюда очень далеко и долго. И за разумную цену мы хотели бы снять жилье, но не получается, потому что у нас есть дети. С детьми почему-то отказывают, не хотят сдавать жилье.